Смотри, погодка хорошая, деткам повезло, да. Я окошко там немножечко приоткрыла, да, чтобы, ну, не сильно душно было. Хорошо, хорошо. Я не поняла, блядь. Кто у нас там уже разносчик инфекции, ёбаный рот? Так у тебя еще и температура. Сука, тебя кто такую пизду в школу с утра отправлял? Тебя мать такую собирала. Ты посмотри, она сейчас всех перезаражает. Я сейчас сама заболею. Я зиму держалась, я весну держалась, не болела. Сейчас возьму, заболею за тебя и за тебя.